Всем здорово, друзья. У нас 7 часов за окном. Мои все спят. И мы едем машину разбирать. Погнали. Так, сейчас откручиваем лобовину. Посмотрим, в каком состоянии цепь. Так, теперь начали откручивать поддон. И там болты обошлись, не можем выкрутить. Показали нам болта. Да, показали нам болта, эти болты. Сейчас будем их пытаться откручивать. А так, сейчас снимем крышку, будем смотреть, что с цепью. Это я уже говорил, да? Ну, не важно. Бля, я думал, он сорвался, слышишь, что? Да, там фигово было бы это зубилом долбить, да? Ну, вообще не очень. Не, ну можно было мотор еще чуть ниже отпустить. И пробовать бить. Пока лобовина здесь. Так может надо было сразу по лобовине. Так, ну вроде последний. Будем рассчитывать, что это будет последний болт. Так, вот средний ремонт. Помнишь, я говорил, болтик, Вова? Вова, ты его не открутил. Что ты творишь? Ужас. Открути сначала. Будем надеяться на лучшее, что это все-таки последний болтик из всех болтиков. Ну там услышим. Если не пойдет, будем... Как это? Если не пойдет, будем дальше искать. Так, ну и куда я отводку положил? Вон она, на крыле. А, он сам влазит. Ну, давай. И эта цепь. Ну, цепь нормальная вроде. Ну, ты меня расстраиваешь. Зараз, смотрите, все. Хорошо. Пошел я вниз, короче. Скоро вернусь. Так сверху может придержать. А? Придержать. Ага. Слушай, как вверху поднимать? Так. Сейчас подниму. Сейчас, подожди. Правее, левее, левее, правее. И вот мы что тут видим. И ничего, да. Все нормально. Цепь не делаем, нормально. Цепь натянута. Натяжник работает, да? Вот нормально. Ну да. Короче, все, кто говорил, что это цепь, Пошли нахуй. Так. Не, я тоже говорил, что вдруг. вдруг... Ну, сейчас смотри, прям мотор прям в метках стал, получается. Его выкрутили так, что в метках сейчас стоит. Будем смотреть, Да. как его, чтобы цепи снять нормально. И лезть дальше. Ну, в принципе, что нам лезть дальше? Сейчас я, знаешь что? Сейчас сперва клапанную крышку откроем. Посмотрим, что у нас там, правильно? Да, давай. Открываем. Да. Сектор приз на барабане. Ну что, выкручивание болтов с крышки. Дальше смотрим, что. Надежды не подтвердились, да, что это цепь. Ну да. А так хотелось. Лучше бы цепь была. Да, сейчас полностью. А ты смотри, зараза, а какая. Вот как их, вот, блин, а? Болты можно затягивать. Скажи мне, пожалуйста. Не скажу, я даже не знаю. А ты, деденька, скажешь? Звездочка не вперед, да? Да тут не звездочка, тут вот этот вот. Здесь шестигранник вообще. Шестигранник, да. Завода должен идти. Пойдет. Почти пошел.
что-то хрустнуло, а где хрустнуло, так и не понял. Ага. Обошелся, да? Явно не там. Ну, ты сильно переусердствовали с растяжкой. Блядь. Чтоб не текло. Ну, алюминиевая шишка. Ну ладно, если бы она там пластмассовая была. Вот алюминиевая. И так затянула. Так. Это 40. Ты светишь куда? Нормально все. В глаза. Тебе. Я смотрю, там смотрит, ничего не видно, в тени там забивает куда-то. В крышку. Давай вытаскиваем. Не так-то просто. Там скоба где. Да нет, скоба. А вот здесь вот здесь вот. Впереди скоба где. Сейчас. Не, сейчас она выйдет. А, отвертка где? Вот она, вот она. Здесь получается, как направляешься или что ты? Здесь вот видишь? Как на направляйке. Твою медь. Чё? Что за херня? Что такое? А как так? Что такое? А, на этих сидят, да? Интересно. Это очень интересно. А так не... А они вон, видишь, что-то повылетавшие. Или нет, или вот вылетевшие. Вот он, да. Вот это, может, он и стучал. Подожди, сейчас посмотрим. Подожди, а почему-то крышка-то снялась так-то? Я понять ни хера не могу, Димон. Ну, потому Ну, что она... распредвалами пошла, видишь. Я как бы первый раз вообще снимаю, оно так снимается, нет? Крышка клапанов? Да. А как еще по-другому, Димон? Не-не, я не про то, что по-другому, не по-другому. Валы остаются в ней, в крышке. Да, ну да, получается так, что, блядь, здесь они соцельные идут. На ключ как-то и это все дело как-то прокручивать, снимать, пытаться их валы. Так, ключ здесь насколько у нас? 22? Надо же потом как-то их это... Разметить? да, выставить. Они Всё, там у щас. тебя вдвоем орехи тырят. Капусту крышу наносила. Да он, и кот, и этот, Куда орехи не ест? орехотыр. Сейчас. Ну, отпускаешь натяжник, да? Да, ну что ж. Так, цепь сняли. Сейчас будем дальше снимать. Что мы тут видим? Да? Ничего, да? То есть, короче, ты понял, да? Да, Это чтобы, блин, я понял. если придет капец хоть одному, ты его по одному, нет, поменяешь, и не вылазит, походила туда. Мгм. Поменять-то поменяешь. Вот тут вот. Оно было так, либо мы, либо, может, оно соскочило. Что оно так тарабанило? Да и вон, они все, видишь, попадали. Ну да. Нет, это когда мы походила сейчас, елозили. Да понятно, но что может стучать дальше? Может, как-то... Сейчас, подожди. Так, вот так стояли. Вот так стояли. Вот так стояли. Прикольно, весело, но... Висел совсем, да. да. Не, ну они, скорее всего, соскочили мне. Интересно, местами их, если менять. Нежелательно. надо. Нет, ну вообще они взаимозаменяемые или нет? И что это получается, даже чтобы головку открутить, вот это вот надо изобретать, да? А тут что у нас? Это гидрокомпенсатор. Ну вот может какой-то и Ну вот я хочу прощупать их. Прощупал их. стучал. Вот он.
помершие, блядь. Да? А ну. Или мне кажется, или их два даже померших. Да, Димон. Два гидрика, которые умерли. О, видишь, все твердые. А вот именно вот этих два крайних, видишь, Мгм. спущенные. Просто там клапан открыт. А? Клапан открытый можно. Не-не-не-не-не, здесь не в клапане дело, они не должны ходить вообще. Они... А он и не ходит никуда. Нет, вот он, вот видите, как этот ходит, Мгм. если он ставлю на место. Вот он второй ходит. Мгм. А как они должны ходить? Они вообще не должны ходить, они под маслом, блядь. Так. Видишь? Так может те рабочие, а эти? Два рабочих сегментации, да? Так. Так, это я отсюда снял. И что их теперь где-то... Заказывать, да, Заказывать? конденсаторы. Ну, блядь, лучше, блядь, переспросить у кого-нибудь. Ну, звук из-за двух гидрокомпенсаторов спущенных. Их разобрать, там, может, вообще пружинки поломались. И А струка. внутри, а их же можно вот так вот. И вот они, они же тоже гидрокомпенсаторы, такой же Так звук оно издают. стучит как один вроде. Так. Ну не как коленвал стучит. Не, ну Коленвал- просто они... И не накачиваются они. Они, получается... Ну, может быть, да, по ним и стучит, но... Что там, давай, набирай Алешу плюс. Ездили в магазин, не хватает инструмента. Купили вот такой вот наборчик. Поехали дальше крутить. Так, все пооткручивали. Получается, сейчас будем головку снимать. Открутили штаны, открутили впуск. Крутили все. Да, открутили все. Сейчас бы открутим головку и будем снимать, смотреть, что там. Представляешь, и там ничего не найдем. Придется открывать поддон. Открутим поддон, посмотрим, что там. Обратно заберем, она будет нормально работать. Мистика. Короче, спросили вот насчет этих двух гидрокомпенсаторов. Ну, говорят, вроде бы, что они так и должны быть. Их помыть в бензине и собрать. Но это не факт. Лучше заказать новый. Да, Вова говорит, лучше заказать новые. Потому что не факт, что они разберутся нормально. А сейчас уже башка полетит. У кого-то. Плюс домой. Как тебе? Наборчиком новым крутится. Да, отлично. Новый наборчик вообще классный. Сам крутит. Мы без него бы вообще здесь ничего не сделали. Даже голову бы не сорвали. Так, осталось немного, Да, да? эти эмки, херенки, тэшки. Ключ на 13 и все, и нормально все. Это же Жигули можно разобрать одним ключом на 13. Не 13 на 17, там, двухсторонним при том, что ли. Нет, эмки, хуемки, там тэшки, там шестигранники, там эмки. Все настолько сложно. Вот не было бы так сложно, если бы ты вот просто там ключик на 10 бах и открутил, и все, как бы все нормально. Не пролизывается, не слизывается ничего, блин. Ну ты размечтался прям. Не же, блядь. Фашисты ебаные, блядь. Собрали хуйку, блядь. Что там, много болтов у тебя? Один. Сам всем один. И дергать головку. Дергай, да. Сейчас я, подожди, перчатки одену, чтобы руки не стереть. Ну нахуя ты обратно одеваешься? Взял, снялся и все. И мозги не делаешь. Ну вот, в принципе, И что мы здесь видим, я аж затроил. И мы здесь видим... Ой, вообще нихуя. Видим прокладку. Да, вроде нормально, да? Да.
Вроде, но... Надо сейчас поршня поднимать. Так, где у нас болт с гайкой? Вот с этой. Сейчас поршня прокрутим, посмотрим. Шевелим. Да, и закрутим. Шевелится или не И шевелится? дальше закручиваем, и все. Что-то болтов все больше и больше. Дима. Ну так. Не сказать, что прям выработка, кстати, адская здесь была. Блять, что он такой длинный? Есть. Так. 22 головка нужна. Где-то же она тут, да, по идее? Вроде была там. Или вот тут на лобовине. 24, 19. Что, ребята, Да ничего. ничего хорошего. Все идеально. Голову с плеч долой. Да. И чё? Вот сейчас. Поршня, поршня. Ну да, сейчас будем шевелить. Сейчас. А где? Нет, прикинь, какого головки надо сюда, не могу найти. Сейчас найдем. Ага. Не так-то просто, да? Верхний мертвый. Загоняем. И чё? Все работает. Шататься и шатается, да? Мистика. Да. Уж. Подожди. Вот. Дик, ты куда пошел? Да что-нибудь сопрет сейчас, как обычно, с гаража. Так, теперь тут поршня проверяем. Давай газуй. Ты посвети, ему не видать, наверное. Не, нормально все видно. Глаза светишь? Провалил? Да. Доигрался, пока Ну. все упало. Не, ну это если бы эти Вкладыши. вкладыши, то давление попало сразу. Масло? Ну, Ну не сразу, кстати, оно упало. Не, ну она, считай, с Северской доехала. Еще и тут ее проверяли, ехали, заезжали, выезжали. Понял, сейчас давление проваливается. заклинило. Не, ну, наверное, вверх не стали вверх. Ну что, я хрен его знаю. Потлатова надо вызывать. Не, ну что, пускай завтра приедет, посмотри. Ну да. Здесь еще вырезали катализатор, заварили он. Да? Да. Видать, перепрошили, чтобы чек не горел. Знаешь, что, мы головку не поднимаем, смотри. Ну да, но мы там ее, если поднимем, эти Да, вот здесь, да. попадают, наверное. Они должны аккуратно, если поднимем. Да и тут все нормально. В порядке, да? Отвали, Джек. Дик, отстой. А, так ты Дик, а не Джек. Все забываю, как тебя. Вот так пинаем, потом мы еще пойдем. Иди, подуй, посыпалось. Что он говорил, на цепь смотреть дальше? Ну, посмотрим. Все нормально. И с цепью все нормально. Разобрал, собрал, будет работать. Да. Так, вот так вот ее брал.
Ну что, продолжим уже разговаривали. Вот. Ну вон там еще цепь, еще что-то. Там еще один успокоитель, да? Ну да. То в поддоне. Ну по-любому еще, наверное, поддон надо будет снять, Ну глянуть. да. Ну то уже завтра. Пойдем руки мыть. Второй день прошел, разобрали, двигатель ничего не нашли. Так что приходите завтра, будем дальше разбирать. Всем пока.